Ребята, всем привет! Сегодня я разожгла костер. Снег рядом, если что-нибудь загорится. Ну, тут везде и так мокро. Прикольно так вечерком полить костер. Это просто прикольно. Выглядит офигенно просто. Кто хочет, чтобы я сняла части, чтобы, ну, типа, костер нормальный такой большой, что-нибудь жарить на нем. Вторую часть сниму, если лайков нормально так наберется. Но я могу и когда лайки не набираются, снимать такие какие-нибудь прикольные видео. Но мне же надо что-нибудь, какой-нибудь контент вылаживать. Все-таки блогер же. Надеюсь, так. Прикольно же все-таки костер. Сейчас вот это догорит. Потом подложу травой, чтобы оно еще горело получше. Снега сюда немножко кидаю. Просто прикольно тает так. Ложу вот так вот, он лежит и тает. Прикольненько. Я следующее видео, скорее всего, сниму про то, что как делать мороженое. Кто хочет такую серию, давайте наберем 4 лайка. Ну, если вы хотите, конечно, чтобы я сняла, как делать мороженое самодельное. Там даже сливки не нужны. Так что давайте. А пока что посмотрим на костерчик. Сейчас схожу еще за травой. Потом будем подпаливать травку, и он будет очень большой должен быть. Смотря какая трава мокрая, сухая. Вот нарвала немножко палочек травы. Сейчас посмотрим, будут ли они гореть. Просто они мокроватые, они как раз высохнут на огне. Подложим. Смотрите, давайте проверим, как горят вот эти липучечки. Ух, ничего себе. Прикольно. Они так тлеют немножко и... Нет, горят хорошо. Еще бы фокус подобрать, было бы вообще классно. Огонек большой не буду делать. Прикольно. Кто делал тоже костры небольшие такие, ставьте лайк. И на мне сейчас уже липучки, будем полить их. Блин, все прилипли на меня, ё-моё. Смотрите, веточка какой гореть будет. Класс. Огонь такой большой, когда вот эти веточки подкинешь. Фух. Ну, горит оно еще немало так. Гореть будет долго. Если вот сейчас вот это все подкинуло. И смотрим, какой большой огонь будет. Я же говорила, будет большой огонь, если оно будет не такое мокрое. Но сырое тоже хорошо, потому что оно хорошо горит. Сейчас еще веточки подкину. Все, подкинула веточек. И смотрите, как прикольно все-таки. Это очень классно вот на таком костре сидеть, греться. Фух. Он очень большой. Для такого костра, блин, оно очень высоко горит. Так, подкидываем веточки, которые выпали. Отлетели просто, когда бросала. Ой, классно. Костер уже не такой большой, уже догорает. Кому понравился костер, ставьте лайки. Не, ну все-таки прикольно такие костры полить. Согласны? Пишите в комментариях, если согласны. Хэштег «Я согласен», если что. Если захочете написать, если вам не лень. Короче, ребята, всем пока. Потому что догорает костер. Не хотелось бы отключаться, хотелось бы сидеть, согреваться, но костер закончился уже. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока!